Всем приветик! Сегодня туториал на такую обработочку глаз. Вот сначала мы берем цвет наших глаз и подчеркиваем вот так. Если у вас, конечно, есть осветление глаз. Пау-пау-пау-пау-пау-пау. Потом мы берем делаем реснички, а потом уже берем цвет посветлее. Сейчас, вот. А потом снизу еще цвет светлее. Размываем. И делаем на краях вот такие штучки, а потом опять размываем. Снизу мы тоже не забываем реснички. Вот. Такие треугольнички. Вот такой глазик. И делаем второй также. Вот наш результатик. Как вам?